Про русскую зиму. Видео называется «Русская зима». Вы кто? Я страж леса, а это мой помощник. Помощник. Что вы скажете? Шапку на бикрень. Помощник, вам нравится со стражем леса работать? Стражить и охранять? Да? Да. Вот у нас в лесу так красиво. Ну что, страж, куда путь держать? Пошли сторожить. Пойдем. Со мной.